Мы вместе, который называется Шрила Сангам. Очень-очень сокровенное место, где впервые начались совместные киртаны, закрытые, тайные, сокровенные киртаны, на которые Шикшани Махапрабху приглашал только своих самых близких спутников. И я передаю микрофон его святейшеству Бхакти Чайтанья Свами Махараджу. So I know you're tired of my Russian. Because my name is Shabani Korsan Kustanavi. Mike, you're home. Yeah! Novi Rusty Music. Pipayeta Mo. Sichas. Yaputu Kamarit. Mangaliski. Hare Krishna. Hare Krishna. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Mutale Shimana Bhaktivedanta Swami Sarasvati Devi Kohora Nikrachane Nirvishesha Shunya Vadi Prasthajadi Shatane Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda прежде чем мы уйдем через какое-то время.
His Holiness Bhaktivedanta Krishna Maharaj will go around with his donation collecting club. Его святейшество Бхактивинода Кришна Госвами Махарадж пройдется и соберет пожертвования. We need actually that очень много, но если возможно дать что-то, помогает, и они будут счастливы. Okay, so we are in Shrivasangam. Итак, это Shrivasangam. This was the house of Shrivas Thakur. Здесь был дом Shrivas Thakur. Just down maybe 50 or 70 meters was the house of Advaita. Дальше, 67 метров, находится дом Адвайты. And just on the right was the house of Gadadha. А справа был дом Гададха. But this Shrivasangam is very important place for us. Но Shrivasangam является очень важным для нас местом. Because it is here that Lord Chaitanya began the Harinam Sankirtan movement. Потому что именно здесь Господь Чайтанья начал свое движение Харинама Санкиртана. Yes. So, first of all, he began with kirtans every night. Прежде всего, он начал проводить киртаны каждый вечер. Yeah. You know, when he was young, Lord Chaitanya acted as if he was not really a devotee. В молодости Господь Чайтанья проводил лилы, которые убеждали окружающих, что он на самом деле не преданный. But then his father passed away, he went to Gaya to do the final rites. Но когда его отец ушел, он отправился в Гаю, чтобы совершить последние ритуалы. And there he was initiated by Ishvara Puri. И там он получил инициацию от Ишвара Пури. After that initiation, he became totally inspired in chanting Hare Krishna. И после инициации он полностью проявился вдохновением воспевать Хари Кришна. Yes. So he came back and here in the house of Shrivas Thakur was a big courtyard. Он пришел сюда и здесь, по дворе Шривас Такура, был большой дворик. And they would have kirtan every night. И они проводили киртаны каждый вечер. Yes. Even right exactly where we are right now. И точно там же, где мы сейчас находимся. So maybe during our little, we had a little kirtan a few minutes ago. Несколько минут назад у нас был небольшой киртан. Маленький. No, but maybe a little of the spirit of those kirtans is entered into us. Но, может быть, на него повлиял дух изначальных киртанов. Yeah. So actually many pastimes happened here. Здесь произошло множество игр. We could spend the whole day. Мы могли провести здесь целый день. But let's mention a little. Мы можем только упомянуть о них. One brahmachari, not really a devotee like a Vedic brahmachari, he approached Shrivas Thakur. Однажды один ведический брахмачари обратился к Шривас Такуру. Ni Pradni. And he asked, can I come in for the kirtan tonight? И он спросил, можно ли сегодня вечером посетить киртан? Because the courtyard was open. Потому что дворик был открыт. And the sound of the kirtan all night would just go all over.
И звуки киртана всю ночь разносились повсюду в окрестностях. And the people all around were wondering, what is going on here? И окружающие не понимали, что тут происходит. So this brahmachari asked to come in. Этот брахмачари попросил разрешения поучаствовать. Шривас was not very happy. Шривас не был очень вдохновлен. Because he was not a devotee. Потому что это не был преданный. But the brahmachari said, I am very strict brahmachari. Но брахмачари сказал, что я очень строгий брахмачари. I only eat fruit and drink milk. Питаюсь только фруктами и запиваю только молоком. Нет, картошки. Сладости нет. Никогда. I'm very strict. Я очень суровый брахмачари. So Шривас said, oh, all right then. Шивас сказал, ну тогда ладно. And he hid him in a big pot. И он спрятал его в большом горшке. Before Lord Chaitanya and the devotees came. Еще до того, как пришел Господь Чайтанья и другие люди. So then they came and the kirtan started. Они собрались и начали киртан. And it was maybe 10 times bigger kirtan than ours. И этот киртан был, наверное, раз 10 больше нашего. But then Lord Chaitanya stopped. Но Господь Чайтанья в какой-то момент остановился. I'm not really getting the usual nectar from the kirtan. Что-то я не чувствую обычного нектара от киртана. And he asked Shrivas. Он спросил Шриваса. Is there a non-devotee here? Что тут где-то непреданный прячется? And Shrivas said, no, only devotees. Преданный Шрива сказал, ну, здесь только преданные. So they started the kirtan again. Они начали, то есть они продолжили распевать киртан. After some time, Lord Chaitanya stopped the kirtan. Через какое-то время Господь Чайтанья остановил киртан. And he came to Шривас. И он подошел к Шривасу. And he told him. И он сказал ему. There is a non-devotee here. Там прячется непреданный. Where is he? Где он прячется? And Shiva said, okay. And he brought the brahmachari out of the pot. И он сказал, ладно, и извлек брахмачари из горшка. And Lord Chaitanya was so angry. Господь Чайтанья был очень злой. What are you doing here? Ты что здесь делаешь в горшке? Why are you in this kirtan? Почему ты в киртане находишься? You're not a devotee. Ты не преданный. And the brahmachari said, well, brahmachari was very frightened. Брахмачари был страшно перепуган. He said, well, I'm very strict brahmachari. Я же строгий брахмачари. I only eat fruit. Я за фруктами питаюсь. And I only drink milk. И только молоком запиваю. Нет, картофу. Нет, мороженое. Очень строгий брахмачари. Пицца! Никогда! Я никогда видел пиццу! And Lord Chaitanya shouted at him. И Господь Чайтанья начал на него кричать. You think you can get my mercy by eating fruit and drinking milk? Ты думаешь, что ты получишь мою милость, питаясь фруктами и запивая молоком? Forget it. Забудь об этом. I only accept pure devotional service. Я принимаю только чистое преданное служение. So the brahmachari fell at the lotus feet of Lord Chaitanya.
Брахмачарья упал к лотосным стопам Господа Чайтанья. And he became a devotee. И стал преданным. Sri Chaitanya Mahaprabhu ki. One other night they were having big kirtan. Еще одной ночью они проводили очень большой киртан. And one of the sons of Sri Vas Thakura died. И один из сыновей Шри Вас Такура умер. In the back rooms. В одной из комнат. The back, yeah. So nobody knew. И никто не знал. Then Srivas Thakur's wife, Malini, she told Srivas. Но жена Srivas Thakura, Malini, сказала Srivasa. Our son just died. Что наш, знаешь, что наш сын только что помер. Of course she was very upset. Она, конечно, была очень расстроена. Srivas said, но Шривас сказал, don't tell Lord Chaitanya. Не говори Господу Чайтанья. Don't show any emotions. Не проявляй никаких эмоций. We don't want to disturb the Lord and the Kirtan. Мы не хотим отвлекать Господа от Киртана. So both of them, Srivas and his wife, they acted like everything was normal. Итак, Шивас и его жена действовали так, как будто ничего не случилось. And Lord Chaitanya had ecstatic kirtan all night. И Господь Чайтанья проводил экстатичный киртан всю ночь. When the morning came, Lord Chaitanya noticed some of the ladies were a bit upset. И в конце ночи Господь Чайтанья заметил, что некоторые женщины в доме горюют. And he asked Srivas, why are they upset? Something happened. What happened? И он спросил Шриваса, почему они горюют, что случилось? And Srivas said, well, it's not important. И Шривас сказал, ну, это не так важно. Just one of my sons died during the night. Один из моих сыновей помер. And Lord Chaitanya said, why didn't you tell me? И Господь Чайтанья сказал, а почему ты мне не сообщил? And Srivas said, well, we didn't want to disturb you in the kirtan. И Srivas Thakur сказал, мы не хотели, чтобы ты отвлекся от киртана. So Nityananda came. Подошел Господь Нитянанда. And Lord Chaitanya and Lord Nityananda, they told Srivas. И Господь Чайтанья и Господь Нитянанда сказали Шривасу. Because you are so concerned about our happiness. Поскольку ты так заботишься о нашем счастье. And you don't care about your own happiness. И тебя не интересует даже собственное счастье. We will become your sons. Тогда поэтому мы станем твоими сыновьями. You had one son, now you'll have two. У тебя был один сын, а сейчас у тебя будет двое. So after that, Lord Chaitanya, Lord Nityananda would come regularly and act like they were sons of Srivas and Madhavi. И после этого Господь Чайтанья и Господь Нитянанда приходили в дом Шривас Такуры, они действовали так, как будто они были сыновьями Шривас Такуры. Particularly Lord Nityananda. Особенно Господь Нитянанда. Lord Nityananda at this time is more than 30 years old. Господу Нитянанде был уже за 30. But he would come and act like a child. Но он приходил и вел себя как ребенок. And he would come and insist that Malini, the wife, that she breastfeed him. И он приходил и настаивал на том, чтобы Малини, жена Шривас Такура, кормила его грудью. Yes. One night,
one night, Lord Chaitanya sat on the altar. В одну прекрасную ночь Господь Чайтанья сел на алтарь. There was Shalagram Shila on the main altar. На главном алтаре была Шалаграма Шила. He moved Shalagram Shila to one side. Он отодвинул ее в сторону. And sat on the altar. И сел прямо на алтарь. Then he called the devotees one by one. И начал вызывать преданных одного за другим. And he revealed to each devotee how they had relationships with him in his other incarnations. И он начал объяснять преданным каждому из них, какие отношения у них были с ним в разных воплощениях. On Abhya's meal he Pakazal. Он объяснил и показал это. For example, he called Murari Gupta. Например, он позвал Мурари Гупту. I think from here we go to the house of Murari Gupta. Я думаю, что позже мы заглянем в дом Мурари Гупты. So he called Murari Gupta and he said, Murari, look at me. И он позвал его и сказал, Мурари, посмотри на меня. Murari looked at Lord Chaitanya. Мурари посмотрел на Господа Чайтанью. And he saw Sita and Rama. Он увидел Ситу и Раму. And he looked at Lord Nityananda and saw Lakshman. Он увидел, что Господь Нитянанда превратился в Лакшман. And he became overwhelmed with ecstasy. Его охватил экстаз. And then Lord Chaitanya asked him, "What do you see?" Господь Чайтанья спросил его, что ты видишь? And Murari said, well, your Sita and Rama and Nityananda is Lakshman. Он сказал, я вижу, что ты Сита и Рама, а Нитянанда это Лакшман. But there is a problem. Но есть одна проблема. Проблема есть. Где Хануман? Где же Хануман? And Lord Chaitanya said, Господь Чайтанья сказал, Murari, look at yourself. Murari, посмотри на себя. And he looked at himself. Он посмотрел на себя. And he saw that he was Hanuman. И он увидел, что он превратился в Ханумана. Because Murari looked at his Hanuman. Потому что он и был Ханумана. And Murari just collapsed on the ground of ecstasy. И Мурари рухнул на землю, потеряв сознание. Then Lord Chaitanya, he called Haridas Thakura. Затем Господь Чайтанья позвал Харидас Такура. And he said, Haridas, you remember that time when the Muslims beat you in 22 marketplaces? И он сказал, Харидас, ты помнишь, как мусульмане избивали себя на 22 базарах в Мусульях. But you didn't feel anything. Но ты не чувствовал никакой боли. And there were no marks or wounds or anything on your back. И на твоей спине не осталось никаких ран или даже следов. And Haridas said, yes, I remember, it was miraculous. Харидас сказал, да, я помню, это было настоящее чудо. I felt nothing. Ничего не чувствовал. And Lord Chaitanya said, I was watching all of this from Vaikuntha. Господь Чайтанья сказал, я наблюдал за всем с Вайкунты. First of all, I decided, let me just destroy them all. Вначале я решил, я их всех уничтожу. But then I thought, if I do that, your merciful heart will become upset. Твое милостивое сердце будет расстроено. So I can't kill them. Поэтому я не могу их убить. So Haridas, what I did, I descended from Vaikuntha. И что я сделал, Харидас, я снизошел с Вайкунты. And I lay across your back.
я прикрыл тебя собственной спиной. And I took all that beating. И все побои достались мне. And you felt nothing. Поэтому ты ничего не чувствовал. And Lord Chaitanya said, Hari Das, look at my back. И Господь Чайтанья сказал, когда посмотри на мою спину. The Lord turned his back to Haridas Thakur. Haridas saw all these terrible scars and wounds. И Харидас увидел, что вся спина Господа покрыта ужасными шрамами и ранами. And the Lord told him, I took that beating for you. Господь сказал, что я принял на себя твои побои. So at this point in the narration, Vrindavan Das Thakur, the author, goes into ecstasy. И в этот момент описания Vrindavan Das Thakur, автор читания Бхагавата, погружается в экстаз. He says, Lord Chaitanya will do anything for his devotee. Господь Чайтанья готов сделать все для своих преданных. He will happily enter fire for his devotee. Ради своих преданных он может даже войти в огонь. He'll happily become his devotee's slave. Он счастливо может стать рабом своих, ради своих преданных. And Haridas Thakur collapsed on the ground in ecstasy. Харидас Такур упал на землю и потерял сознание, так сказать. And Lord Chaitanya called Ganga Das Pandit. Затем Господь Чайтанья позвал Ганга Даса Пандита. Ganga Das, you remember that night when the Muslims attacked your village? Ganga Das, помнишь ли ты ту ночь, когда мусульмане напали на твою деревню? And you just grabbed your family and you just ran. Ты собрал свою семью и опустился в бега. But the Muslims were chasing him. Но мусульмане тебя преследовали. And you came to the banks of the Ganges. И ты прибежал на берег Ганги. And you looked around for a boat. И искал там лодку. There was no boat. Но лодок не было. And then you prayed, my Lord, please let us escape. И ты начал молиться, Господь, пожалуйста, помоги нам. Just as the Muslims arrived. И к тому моменту, когда начали появляться мусульмане, suddenly, out of nowhere, a boat came. Откуда ни возьми, появилась лодка. With a boatman. И там был лодочник. And you all just jumped in the boat. И все вы запрыгнули в лодку. And you told the boatman, take us to the other side. И вы сказали, лодочник, перевези нас на другой берег. I'll give you anything. Я все, что угодно себе отдам. I will give you my life. Я своей жизнью ради этого пожертвовал. Just take us to the other side. Только перевези. And in this way you escaped. Перевези нас на другой берег. Таким образом тебе удалось убежать. And Lord Chaitanya said, that boatman was me. Господь Чайтанья сказал, что я был этим лодочником. I was watching from Vaikuntha. Я наблюдал за тобой с Вайкунтхи. I saw all of this. Я все это видел. So I descended from Vaikuntha just to save you. Для того, чтобы тебя спасти, пришел с Вайкунтхи. Then Ganga Das Pandit collapsed on the ground. И Ганга Дас Пандит упал из сознания в экстазе на землю. There were lots of devotees collapsing on the ground. Много преданных падало на землю от экстаза. So like this, Lord Chaitanya performed this pastime for 20 hours. Так Господь Чайтанья совершал эту лилу на протяжении 20 часов. One devotee after another. С одним преданным за другим. Until he had called everyone. До сих пор, пока он не вызвал всех преданных. Except for one devotee. Кроме одного преданного. Who was that? Кто это был?
Bhakti Chaitanya Swami. It was Mukunda. Это был Мукунда. Very, very great devotee. Он был очень-очень великим преданным. An amazing kirtan singer. И удивительным певцом киртана. Whenever he would sing, rocks would melt. Когда он пел, плавились камни. So Shrivas Thakur noticed this. Shrivas Thakur заметил это. And he approached the Lord and said, "My Lord, I think you've forgotten Mukunda." Он обратился к Господу и сказал: "О Господь, похоже, ты забыл про Мукунду." So please call him. Пожалуйста, позови его. Give him some mercy. Прояви к нему милость. And Lord Chaitanya said, "Но Господь Чайтанья сказал: Mukunda, I don't want to see him." Я не хочу видеть Мукунду. I never want to see him again, ever. В этой жизни я вообще не хочу его видеть. We talk into this thing. Vich not done. Ever. И вообще не хочу его видеть. And Shrivas Thakur was bewildered. Well, why is that? И Шривас Такур сказал, то есть он не понял, он сказал, почему так. He's such a nice devotee. Это такой замечательный преданный. What a singer! Какой он певец. Lord Chaitanya said, "You think he's a devotee." Господь Чайтанья сказал, ты думаешь, что он преданный. But he is a hypocrite. Он лицемер. He said, "He is like a person who approaches you and offers you a flower with one hand." Он подобен человеку, который предлагает тебе цветок одной рукой. His other hand is behind his back. А другая рука у него за спиной. In the other hand is a club. А в другой руке у него палец. So. He gives you the flower. Он дает тебе цветок. You think everything's nice. Ты думаешь, что все замечательно. But then he pulls out the club. Но затем он берет палец. And he bashes you. И ударяет тебя. He's a hypocrite, and I never want to see him again. Он притворщик и лицемер, я не хочу его никогда видеть. So Shrivas went out and told Mukunda. Shrivas отправился и сказал Мукунде. And Mukunda was devastated. И Мукунда был просто уничтожен. And he explained to Shrivas. И он объяснил Шривасу. I live in a big extended family. Я живу в большой совместной семье. Not everyone is a devotee. И там не все преданные. We have in my family are Shivites. В моей семье Шиваиты. Some worship Durga. Некоторые поклоняются Дурге. Some are Mayavadis. Есть и Майявады. And I have to live with them all. И я должен с ними со всеми уживаться. So I don't want to get into arguments with them. Я не хочу с ними спорить. So when the Shivites come to me, поэтому когда Шиваиты ко мне приходят, and they say to me, и они говорят мне, Om Namo Shivaya, I just say Hari Bol. Когда они мне говорят Om Namo Shivaya, я им отвечаю Hari Bol. If the worshippers of Durga come, если приходят поклонники Дурги, and they say Durga Stu Bhagavan Swayam. Я не говорю Durga Stu Bhagavan Swayam. I just say Hari Bol. Я говорю Hari Bol. I just don't want to get into fights with them. Я не хочу с ними сражаться. But I'm not interested in these things. Я не заинтересован в этих вещах. Please tell the Lord.
Пожалуйста, скажи об этом Господу. So Shivas went back and told the Lord. И Шивас отправился назад и сказал об этом Господу. And the Lord said, well, okay. И Господь сказал, ладно. Ах, я не знаю, но может быть. Maybe. He can see me. Он сможет увидеть меня. After 10 million lifetimes. Через 10 миллионов жизней. Shrivas told Mukunda. Shrivas отправился и сказал ему Мукунда. And Mukunda became ecstatic. И Мукунда переполнился экстазом. He was jumping. On the trivial. He was flying. Подлетает. He was rolling. Кататься. He was spinning. Крутиться. And he was screaming. И кричать. I will see, I will see, I will see. Я увижу, увижу, увижу. And Lord Chaitanya heard this. И Господь Читание увидел, услышал это. And he asked Shivas, what's going on out there? И он спросил Шиваса, что там происходит. And Shivas said, well, it's Mukunda. Он сказал, Шивас сказал, это Мукунда. He's so happy to hear that he'll see you after 10 million lifetimes. Он настолько счастлив, что ты увидишь его через 10 миллионов жизней. And Lord Chaitanya said, ah, just bring him now. И Господь Читание сказал, ну хорошо, приведи его прямо сейчас. So they went out to bring Mukunda. И они отправились, чтобы пригласить Мукунду. They couldn't catch him. Они даже не могли его сдержать. He was jumping. Он подпрыгивал. He was spinning. Крутился. He was rolling. Катался. He was flying. Летал. So wildly they couldn't catch hold of him. Так дико, что они не могли даже его поймать. Finally they caught him. В конце концов они его поймали. They brought him in front of Lord Chaitanya. Они привели его Господу Чайтанье. And Lord Chaitanya said, actually, I was just joking. И Господь Чайтанье сказал, что я просто шутил. Прошая. And he said, I never accept you as being offensive. Я никогда не считал себя оскорбителем. He said, you are actually like my little boy. Для меня ты просто как маленький мальчик. And sometimes some little child, he says something a little aggressive to his parents. Иногда маленькие дети могут как-то агрессивно что-то сказать родителям. But the parents know it's just our little child. Но родители прекрасно знают, что это просто наш ребенок. So I was never offended with you. Поэтому ты никогда меня не оскорблял. I just wanted to see how you react. Я просто хотел посмотреть, какая у тебя будет реакция. So Vrindavanadas Thakur says. Итак, Vrindavanadas Thakur говорит. Anyone who hears this pastime. Кто услышит эту лигу, very attentively, внимательным образом выслушает ее, and doesn't fall asleep, и даже при этом не уснет, will see Lord Chaitanya face to face, увидит Господа Чайтанью лицом к лицу. Who hears this pastime? И любой, кто услышит эту лигу, will sing with Mukunda for Lord Chaitanya eternally. Будет всегда петь с Господом, с Мукундой для Господа Чайтанья. Shrivas Angan Ki.
Бхагаватам, Бхакти Читани Свами Махарадж так глубоко раскрывает нам все эти лилы. И такой замечательный рассказчик. Давайте его поблагодарим. Спасибо большое. Я передаю микрофон одному замечательному преданному. Он является руководителем ятры в Санкт-Петербурге, региональный секретарь северо-западного региона, GBC по Москве и Санкт-Петербургу. Давайте поприветствуем его милость. Сачудану Прабу! Намо Вишну Падая Кришна Кришная Бхутале Шримати Бхакти Вивиданта Свами Чиданте Намасте Сарасвати Гаудавани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пашчатя Решатарине Панча Калпатарвяся Припасинду Девача Патитанам Хаванетьо Вайшнаветьо Намо Намаха Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Шри Васади Горбхакта Вриндам Хайле Кришна Хайле Кришна солнца, и они идут по полям на Нади. И на самом деле Шрила Госвами, в то время был просто джива, юноша, ему было 16-17 лет, он посетил это место, и его припал возрастным стопам Господа Нитьянанды. И изначально эту парикраму, по которой ему следует, да, Нитьянанда, он открывал все силы и тайные места дживи. И вы сегодня уже все учили острова, все их знаете, и мы попросим Бхактивинода Кришна Махараджа еще раз научить нам. Повторяйте за мной по несколько островов. Антардвип, Симантардвип, Годрумдвип. Антардвип, Симантардвип, Годрумдвип. Мадьядвип, Коладвип, Рипнудвип, Джахнудвип. Мадьядвип, Коладвип. Мода Друма Двип, Рудра Двип. Мода Друма Двип, Рудра Двип. Итай Горы Варивандри.
олицетворяют ангел преданного служения, и мы в прошлый остров, как назывался, кто помнит? Семантха Двипа, преданный помнит больше. Вот. И Семантха Двипа, какой процесс? Кушано? Шравана? Да, и Шрила Бхактивинода Тхакур написал прекрасную книгу «Шримадвипа Мангала Махатмья», где рассказывает историю этих мест, и он говорит, что Джива припал стопам Нитьянанды и спросил, откуда пришло это название, на каком острове мы находимся, кто знает, это самая сердцевина. Антардвипа. Да, Антардвипа, одно неведомо, остров полного предания, это сердце. Его святейшество Бхактичитанья с вами он приоткрыл нам самые сокровенные игры, которые здесь происходили. Здесь, в этом месте, Шрила Санга Махапрабху пел свой према киртан. И мы слышали, сюда попасть могли только очень немногие. Поэтому на самом деле вокруг все очень интересовало, что происходит, что происходит. Вся Навадива спрашивала. Итак, Нитьянанда отвечал в Дживе, что в конце Двапара-юги Брахма совершал здесь аскезу, желая снискать милость Господа Гауранги. И мы можем видеть, что сам Господь Брахма появлялся в этом месте и совершал тапасию. Сейчас, может быть, не такое долгое время, чтобы говорить о тапасии. В основном сейчас говорят все о гармонии, благости, счастливой семейной жизни. Но нельзя забывать, что духовная жизнь, ее составляющая, это тапасия. Первые слова, которые Брахма услышал, да, перед тем, как совершать, какие были? Пицца? Хорошо. Капа, да, это очень важно, совершать аскезу, пребывать в настроении, жертвоприношения. Атма неведомо означает, я все даю в удовлетворение Верховной Личности Бога, Верховного Учителя Вайшнава. Поэтому Господь Брахма, придя сюда, он совершал аскезу, он вспоминал Кришна Лилу, мы знаем, да, Брахма Вимохана Лила, с какой стороны он себя там повел. В первом шлоке Шримад-Бхагаватам там говорится «Ом наму Бхагавате Васудевая Джанмадясая Тонбанья Питратаччархерахи Гьянатсвара Тене Брахма Хридая Адикавае». Господь тот, кто вложил вот это трансцендентное знание сердца Брахма Хридая Адикавае. Но даже получив это трансцендентное знание Мухьянти Ясурая, даже великие суры, великие девы, великие полубоги, они не могут понять, почему Верховный Господь, который стал полностью независимым. Джанмаде все это маньяны прочат, архивья нас сварат, он полностью независим, всепроникающая личность Бога, из которой исходит все, и потом все заканчивается, он появляется в теле подобного человека. Это не очень легко понять, это не дешевая вещь, как нам может показаться. И поэтому Кришна говорит Бхагавадгите, Манушинтану Машвита, Манушинтану, вот эта человеческая форма, труднодостижимая для простых людей, даже для великих полубогов, великих мудрецов этого мира. И Господь Брахма, он был удивлен, что какой-то мальчуган ползает на дворе Нанды Махараджа. Ему говорят, что это Верховная Личность Бога, это тот самый Абсолют. Но он ведет все очень странно, этот Абсолют. Он спорит с своими друзьями, иногда друзья пастухи залазят его на шею, он ворует масло. Как-то странно, что источник всего масла начинает воровать масло. И говорится, что даже Брахма приходит в замешательство. Мухьянти Ясурая Атвечуваги Бридам Ядхави Мави Атрати Сарга Виша Танна Сверна Садани Расту Кухарам Сатям Парам Тимахи. И вот я первый шлок и Бхагаватам содержится вся суть нашей философии. Чтобы это знание открылось, да, очень важно иметь одно качество, и кем нужно быть, чтобы получить откровение. Яни, великим мудрецом, который стремится к отвлечению и освобождению. Нет? Карми, людьми, которые всю жизнь живут для себя. Все, чтобы карма, человек ничего не может сделать бескорыстно. А все, что он делает, есть определенный мотив, определенная корысть. Но все-таки мудрецкий раджа с вами говорит, что такие люди не могут обрести умиротворение даже. Что же говорит о том, что они могут обрести абсолютную истину? Бхукти мукти ситхи каме саркалия шанта. Они никогда не могут обрести мир в своем сердце.
Почему? Потому что сердце переполнено материальными желаниями. Они бурлят в их сердца. И естественным образом они закрывают истину, верховную абсолютную истину. Истина остается тайной, становится загадкой. Кришна Бхакта Нишкама Ада Ева Шанта. Но Кришна Бхакта чистый, преданный, свободный от материальных желаний. Сердце которого жаждет все время. Вот мы пришли с вами на Байкраму. Мы должны молиться, чтобы у нас возникло желание, чтобы мы питали. Когда Шрила Бхакти Чайтанья Свами Махарадж давал эту Кришну катху, Голода катху, я думаю, что бы она никогда не заканчивалась. Это, оно просто питает наше сердце. Иисус чистого, преданного. Мы вкушаем это тихо. Потому что можно вкушать не только через рот. Говорится, что такое Кришна Карнамрита. Карнамрита – это… Карна – это что? Духа. Амрита? Нектар. Не только Чаринамрита есть, да? Есть Кришна Карнамрита. То есть нектар, который попадает через уши прямо в наше сердце. Это как раз нектар горы Катхи или Кришна Катхи. Поэтому Господь Брахма удал сбить с толку, и когда мы были в Вриндаване, возможно, услышите полностью эту лилу. Но в конце концов, когда он понял, осознал, что это своя Бхагаван, Кришна Свой Бхагаван с вами, Эвги Чамшири Кулах, Эвги Чамшири Калах Пумсам, Кришна Свой Бхагаван с вами, что это тот самый абсолютно независимый источник всего сущего, который находится в каждом атоме, в каждом сердце. Он явился в доме Нанда Махараджа, он всеми четырьмя своими головами он припал к стопам. Описывается картина, Кришна удержал в руке в этот момент елу, знаете, у него между пальчиками маленькая нежная ручка, и он эти дольки апельсины положил, чтобы йогурт не вытекал из его ручки. И он просто стоял и смотрел на Брахму. Брахма разносил удивительные молитвы, полные самоса. Это первый Брахма во Вселенной, представьте, да? Первый Брахма. Он возносил удивительные молитвы, но Кришна никак не реагировал, они не могли тронуть его сердце. Это поразительно. В конце концов, Господь Брахма в конце Двапара-юги явился в этом месте, и он стал совершать здесь тапасию. Он стал медитировать на своем Бхагаване, на Верховную Абсолютную Личность Бога. И как раз в этот момент, спустя как некоторое время, Господь явился в своей удивительной форме Гауранги. И Брахма вознес его молитвы и сказал, в прошлом я так возгордился, посчитал себя одним из величайших творителей всего мира. Знаете, если мы умеем чуть-чуть больше, чем другие, ну чуть-чуть, да, какое-то необычно сладкое чувство вдруг просыпается в нашем сердце. Одно из признаков гордыни. Рагунатха Госвами говорит, сада дамбха хитвам. Всегда оставляй именно гордыню. Всегда оставляй мысль, что ты лучше, чем другие. Сада дамбха хитвам. И как мы можем увидеть эту гордыню в своем сердце? Какие есть варианты? А? Зависть, да. То есть мы не можем радоваться, когда другим хорошо. А как другим плохо, как мы себя чувствуем? Получше, да, чуть-чуть? На самом деле, одно из признаков гордыни сердца, когда человек думает, что он достоин большего. У вас, конечно, нет таких чувств в сердцах, но там у других людей могут возникать такие чувства, да? Как со мной обошлись, я на самом деле достоин большего. Человек никогда не доволен своим положением. И Ачарья объясняет, что в этот момент дамха гордыни, она пляшет в его сердце. Мы заслуживаем даже больших проблем, чем у нас есть. Вот такое понимание освобождает человека от гордыни. Поэтому Господь Брахма припал к стопам Гауранги, он сказал, я хочу быть очень смиренным, очень незначительным твоим слугой. В этом мире никто не хочет быть незначительным, все хотят быть великими, значимыми, популярными. Пуджа, мы знаем, и Пратишка, две ведьмы, которые пляшут в сердце, обусловленные души. Даже если все ушли проблемы, ушла кама, вожделение, да, похоть, зависть. Но если вот это желание пуджи и пратишки осталось в сердце, они все вернутся. Это как ведьма, она будет кричать, плацдарм не сдан, все возвращаемся. И опять через какое-то время могут идти проблемы. Поэтому очень важно садхадам бхагитвам всегда оставлять гордыню, всегда понимать, что я просто незначительный слуга, слуги и слуги своего духовного учителя.
И это понимание, оно удовлетворяет Верховную Личность Бога, и это понимание питает Бхакти. Если мы хотим, чтобы открылась данная Бхагавад-гита, мы должны каждый день медитировать на этом. Какие шансы у меня послужить сегодня вайшнавам? Смотрите, мы все вместе, шансов очень много, правда? Не так что? Ну ладно, ну что, ладно, что делать, сегодня еще один день послужу кому-нибудь. Так и быть. Нет, садхана, бхакти, мам. И мы все в процессе обучения, все в процессе обучения, мы идем еще просто по бережку этого океана бхакти. Иногда несколько капель, конечно, попадают нам на голову, и мы думаем, экстаз. Но мы даже не можем вернуть еще туда. Итак, Господь Брахма, он припал к лотосу места Брахма, Гауранги, и тот сказал: «Хорошо, я дал тебе милость, ты родишься в такой семье, что гордиться будет нечем. Знания будет не особо много, не красавец. Что мешает на пути партии?» Бхагаватам говорится: «Джанна, Айшвария, Шрута, Шиви». Да? Такие вещи они могут поменять. Джанна, вдруг вы родились в хорошей такой семье, и с самого детства смотрите на всех сверху вниз. Джанма Айшвария, что такое? Шрута? Знание? Пиши. Красота. Красота. Свет мой зеркальце, скажи, когда всю правду доложи. Кто же на свете всех белее, всех умяне и милее? Да? Красная. Ты прекрасно вспомнил, соседка, все же белее, лезвание, левее. Надо разбить такую сердце. Поэтому Господь нам сказал, благословил Господь, что ты родишься. И чтобы Тринал Такур, своей дороге Бхагавана Махатме, он описывает, что он приходит в эти игры Господа Читания как Харидаса. Поэтому и после того, как Махапрабху открыл это тайное знание, анта это означает сокровенная тайна, анта, оно покрыто, что-то внутреннее, антананга шакти, внутреннее. Что такое секрет? Что думались, что такое секрет? Секрет это не то, что неизвестно всем, правильно? То, что не лежит на поверхности. Это тайна, рахасья. Да, это очень гупта. Поэтому этот остров именуется Антардвипа, что здесь вот это тайное знание было поверено. И Господь Гауранга, он явил свой прекрасный даршан, красивая форма Господа Гауранги, испадающая такое прекрасное желтое доти, прекрасные черные кудри, волосы, такая гирлянда из жасмина. Очень нежная, мягкая улыбка, всегда счастливый Господь Читания. Чуть-чуть глаз всегда немножко слезы, потому что он чувствует огромную любовь и сострадание ко всем условным душам. И Брахма получил милость этого удивительного, всех привлекающего, очень милостивого Господа Гауранги в этом месте. Поэтому мы тоже можем молиться здесь, чтобы как-то это знание, оно приоткрылось в наши сердца. Чтобы бхакти проросло именно в нашем сердце, мы оставили обиды какие-то. Обиды – это самая глупая вещь во всех трех мирах. Давайте порассуждаем. При каких случаях можно обижаться? Первое, это если человек вас хотел обидеть, вы обиделись, вот он хотел, планировал, строил свои товарные планы и обидел вас. Вы страдаете, он радуется, достиг цели, и вы доставляете ему какие-то радости. Это неразумно обижаться на такого человека, чтобы он еще радовался. Но если человек не хотел вас обидеть, и вы обижаетесь, это вообще глупо. Поэтому, когда часто спрашивают, как научиться прощать, научиться не обижаться, не пускать это чувство в свое сердце. Это очень важно, не пускать это чувство в свое сердце. Все воспринимать как милость Верховной Личности Бога. Все, что к нам приходит, это милость моего духовного учителя. А я просто его слуга. И мы можем помолиться в этом удивительном месте, чтобы чуть-чуть стать ближе прямо к этому Господу Гауранге и стать одной пылинкой, одной десятитысячной пылинкой на стопах лотосных стопах вайшнавов. Шеврупараги! Большое спасибо, давайте еще раз поблагодарим Ашитану Прабу за замечательную лекцию. И у нас еще один спикер, последний спикер. Рассказчик из Америки. Он уже много лет участвует в Навадвипа Мандала Парикраме, особенно в нашей русскоязычной парикраме. Давайте поприветствуем
С вашего позволения я попробую прославить сейчас такое. Арибо. Арибо. Jivas Thakur. He's one of us. He's Jiva Tattva. Jivas Thakur, он один из нас. Он также является Jiva Tattvой. In the Panchatattva Mantra, we offer our worshipful obeisances to Sri Krishna Chaitanya. Panchatattva мы обычно выражаем почтение Шри Кришна Чайтанья. Прабху Нитьянанда. Прабху Нитьянанда. Шри Адвайта. Шри Адвайта. Гададхар. Гададхар. Then all the other devotees of Lord Chaitanya headed by Shri Vasudeva. И всем остальным преданным Господа Чайтанья возглавляемыми Шри Васудевами. Shivas Thakur is one of the devotees who appeared before Lord Chaitanya. Shivas Thakur один из преданных, который появился перед Господом Чайтаньей. We heard that from His Holiness Bhakti Chaitanya Swami that he and his wife had a parental relationship with Golika. Он как объяснил Бхакти Чайтанья Махарадж, он Shivas Thakur имел родительские отношения с Горникой. The activities, the character of Lord Chaitanya, and the reciprocations he has with his devotees are so wonderful. Деятельность Господа Чайтанья и его взаимоотношения с преданными настолько прекрасны. When he appeared in the home, Lord Chaitanya appeared in the home of Sachi Mata and Jagannath Mishra, Shivas Thakur and his wife Malini Devi, they went to see the child. Когда Господь Чайтанья явился в доме Сачи Маты, Шивас Такур, вместе со своей женой Малини, они пришли, чтобы увидеть новорожденного ребенка. They gave gifts to the baby, to the parents. И они принесли с собой подарки, чтобы для ребенка и для матери. They gave their blessings to baby Nivar. Они дали благословение маленькому Нивару. Вишнубар. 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 Гуранга. Гуранга. Yes. So when Srimas and his wife looked at baby Chaitanya, когда Шривас Такур они посмотрели на этого мальчика, на Чайтанью, they were thinking, this child is so beautiful. Этот мальчик такой прекрасный. He looks just like baby Krishna, only golden in complexion. Он выглядит точно как маленький Кришна, только золотого цвета. And then, by the arrangement of Yogamaya, everything becomes covered for Srivas and the devotees. И затем, по милости Йогамайи, влиянием Йогамайи все было закрыто для него. Let's fast forward in Lord Chaitanya's life when he's Nimai Pandit. И потом пошла его жизнь под именем Нимай Пандита. Smarter than everybody. Он был побеждал всех. And he was quite a tease. И он был He was a joker. Он был шутником. He could make fun of you and still you would love him to death. Он мог подшутить над тобой, над кем-то, но все равно это не дело, не бежало его. Bhaktivinoda Thakur says, who can understand your pastimes, my lord? Why were you engaged in academic studies when you could have been chanting the holy names from the very beginning? Можно спросить у Господа, вообще непонятно, почему необходимо было ему обучаться какому-то, получать какое-то знание, если все это должно было свестись к воспеванию святого имени. Lord Chaitanya used to approach the devotees and he would try to get into a debate with them. И Господь Чайтанья, он обычно обращался к преданным и старался, и вступал с ними в дискуссии, в споры. On silly mundane logic, etc. Он это делал на основе обычной мирской логики. It was so bad that when the devotees would see Nimai Pandit coming, Shivas Thakur would go on the other side of the road and try to avoid him. И когда было настолько выглядело плохо, что когда Шивас Такур видел Нимая Пандита, то он старался избегать его и переходил на другую сторону дороги. Now how do you avoid Lord Chaitanya when he wants to corner you and talk to you? Но как вы можете избежать Господа Чайтаньи, если он хочет с вами поговорить, если он хочет с вами встретиться? So one day he cornered Shivas Thakur.
И однажды он прижал Шивасатакура. Шривас Тхакур told me, my pundit. И Шивасатакур сказал мне, мой пандитам. What are you doing with your life? Что ты делаешь со своей жизнью? You're engaged in mundane academic studies. Ты просто занят какими-то академическими знаниями. You are super intelligent. Ты очень супер стал суперразумным человеком. You are most beautiful. Ты самый очень красивый. You're so famous. Ты очень известный. You're loved by everyone. Тебя любят все. Why aren't you using these blessings in the service of Krishna? Почему все это ты не используешь в служении Кришне? Why are you wasting your life? Почему ты просто тратишь время своей жизни? And Nimai Pandit folded his hands and said, with your blessings, one day I can become a devotee. И тогда Нимай Пандит сложил свои ладони и сказал ему, да, один прекрасный день By your blessings, one day I can become a devotee. I will become a devotee. So we heard from Bhakti Chaitanya Swami. Yes, he went to Gaya. He came back super enthused with love of Godhead. И как мы слышали от Бхакти Чайтаньи Свами. Один enthused with love of Godhead. Он просто излучал любовь к Богу. He was no longer proud or arrogant. У него больше не было вот этой гордости и высокомерия. He was so humble. Он был настолько смиренен. Paying his respectful obeisances at the feet of the devotees. Он предлагал свои смиренные поклоны вот к стопам всех преданных. Now. Shrivas Thakur used to have this beautiful tree in his courtyard. Shrivas Thakur во дворе было росло прекрасное дерево. And every day, this tree would bear flowers enough for all the devotees to come and pick, so they could go worship the Lord at home. И каждый день это дерево давало цветы, новые цветы, для того чтобы преданные могли сорвать эти цветы и предлагать их Господу. So when he returned from Gaya, and everybody was going to Srivas's house right here to pick flowers, they said, "Did you hear? Did you hear the news?" И когда Господь Чайтанья вернулся из Гаи, и преданные опять пришли в дом Шривастакуры и стали срывать цветы, чтобы предлагать Господу, они стали говорить между собой: "Вы слышали эту новость?" Nimai Pandit's become a devotee. Nimai Pandit стал преданным. Now we should describe the condition of Navadvipa at this time. И мы должны, давайте опишем состояние Навадвипа к этому времени. This was the center of learning in India, such a big metropolis. Это был центром культуры и образования всей Индии. Millions of people lived here. Миллионы людей жили здесь. But only a tiny amount of them were devotees. Everybody were non-devotees. Только совсем небольшой процент был составлял преданные. Все же остальные были непреданные. So all the devotees, like Srivas, Advaitacharya, all the devotees who had appeared to assist Lord Chaitanya in his pastime, they felt such misery and such suffering seeing these fools. И всем преданным, особенности Шривас и Адвайтачарья, они испытывали очень большую боль в своем сердце, видя, что так много есть непреданных, которые не поклоняются Господу. Well, if Nimai Pandit's a devotee, then he can influence everyone to become a devotee. Но когда Нимай Пандит стал преданным, по его, он был способен сделать так, чтобы все стали преданными. And sure enough, Lord Chaitanya, he started coming to Srivas Thakur's home to have kirtan with all of his devotees. И таким образом Нимай Пандит он стал совершать эти киртаны со всеми теми преданными к тому времени. His devotees had suffered so much seeing the misery of the conditioned souls, and now Advaita's prayer. No, they didn't know that. And now Lord Chaitanya is with us chanting Hare Krishna.
И преданные так сильно страдали от того, что видели вот это жалкое состояние людей, обусловленных людей, живущих на Радвипе. И теперь, когда Господь начал свой киртан, это очень сильно обрадовало преданных. So to soothe the burning hearts of his kind, compassionate devotees, for one year he had kirtan right here. Behind closed doors. И они в течение целого года совершали киртан за закрытыми дверями. And he fully satisfied all his devotees. И это полностью удовлетворило всех преданных Господа Чайтаньи. The way it took place was they would have kirtan in the daytime and then they would go home and take rest. Они в течение ночи они совершали киртан, в течение дня они отдыхали. But very soon, Chaitanya Mahaprabhu said, "What are we going home to sleep for? Let's stay together and just chant Hare Krishna." Но в один прекрасный день Господь Чайтанья сказал, зачем вообще надо расходиться, чтобы идти спать? Давайте вообще будем проводить этот киртан безостановочно целый день. So these kirtans were praying non-sankirtan. Only prema bhaktas were involved in the kirtans at Srivas's home. И этот киртан проводился только преданными, у которых сердце уже было према, према бхактами. All the family members, the brothers, the wives, this and that, they were all wonderful devotees of Chaitanya Mahaprabhu. Все участники и все члены семьи Шриваса Такура, они все были чистыми преданными Кришне. With one exception. Кроме одного исключения. The mother-in-law of Shrivas Thakur, she was not a prema bhakta. Теща Шриваса Такура не была прямо бхакти. And one night she snuck in also like the brahmachari did. I want to see what's going on in there. И в одну ночь, в один прекрасный день, она тоже подобно тому брахмачари решила узнать, что же там происходит на самом деле. Well, when Lord Chaitanya was having kirtan and he wasn't feeling the bliss, he said, "What's going on here?" И Господь Чайтанья, когда проводил этот киртан, вдруг он так же почувствовал.